Всем привет, друзья! Как вы поняли, мы сегодня проходим Хи. Простите за посторонние звуки, потому что я прямо в машине еду на юг. И смотрите, слушайте Хи. Я вот только что прошел на практике, в принципе, давайте. Главное, в конце там есть место с роботом соединение. С роботом, там реально сложно. Давайте сыграем сейчас. Ну, шить он реально намного легче, чем... Потому что я только что попробовал обычно. Уровень Хи. А шить намного легче. Музыка всегда вперед идет, потому что здесь как бы так и должно быть уровня. И в обычном Хи тоже. Ну, блин. Ладно, ребята, не обращайте внимания на посторонние звуки. Просто не обращайте внимания, смотрите, как я прохожу. Сори. Я бы сейчас гулял, если бы не мама. Я бы сейчас гулял, если бы не мама. Потому что я хромаю. Нет! Еще раз, ребята. Ну, я тогда по-любому выложу. Ребята, давайте. Все, давайте. Надо пробить рекорд хотя бы. Нет! Давай еще раз. Нет! Всем спасибо за просмотр. Спасибо, что посмотрели мое видео. Всем удачи. Всем пока.